Халович, в першу чергу, хочеться запитати вас про важливий момент для збірної, адже Чемпіонат Європи. І нам важливо, щоб сезон все ж таки закінчився в межах розумного раніше. Направлений вже лист, щоб фінал Кубку України відбувся 19 травня і щоб матч, оці зараз матчі відповіді цього етапу Кубка України, чвертьфінальні, відбулися якомога раніше. Хотілося б ваш коментар з цього приводу. що... Это еще в, в декабре, по-моему, в начале декабря, когда значит, составляли уже план подготовки, сборной к финальной части, то, значит, э, написали письмо, вот, чтобы, значит, премьер чтобы они организовали концовку чемпионата и кубка Украины. И мы имели в своем распоряжении футболистов национальной сборной уже 19 мая. Такая была просьба значит, высказана. Как это все будет происходить в дальнейшем, все и от нас не зависит. Значит, это зависит от руководства премьер-линии. То что в принципе, для але важливо дуже все ж таки, чтобы збірна мала можливість раніше зібрати гравців. Ну, Це Нужно, у нас будет больше значит, дней для того, чтобы значит, и дать значит, футболистам значит, отдохнуть, значит, с семьями провести такой сбор недельный. Вот, и для того, чтобы потом уже значит, планомерную подготовку к финальной части. Все ж таки вони такі часті учасники таких форумів, і я думаю, що клуби мали б розуміти, що це є представництво всієї України, і навіть якщо їхні клуби, їхні гравці зіграють успішно, це ж і реклама для їхніх клубів. Ну і реклама, і, напевно, ж, по положенню там, значить, за кожного гравця, вони ж будуть отримувати ну, від от, УФА якісь средства, які-то средства, що, тим більше, це не... Вони сума облачне ну, в тяжкому час зараз двору. Безумовно. Нова людина зараз у нас в штабі, Андрій Шевченко, отримав ваше запрошення. Цікаво було подумати, почути вашу думку з приводу цього молодого спеціаліста, ви його запросили на основі чогось, якої ви думки про цього експерта, ну напевно, високо, якщо запросили. тому, що ми самі, як Когда-то также значит, в свое время заканчивали значит, э -э, карьеру игрока, значит, начинали значит, тренерскую карьеру. Ну, вот, тем более значит, у Андрея Николаевича большой опыт значит, работы значит, со знаменитыми тренерами. Значит, он школу прошел, так что, наверное, у него есть значит, достаточно информации, чтобы значит, поплатить ее значит, в жизнь. В свое время он был великим футболистом, и дай бог, чтобы он стал значит, таким же великим тренером. Тут у него практичный курс после теоретичного, а сейчас практичный курс. Естественно, да. Досвидом своим допоможет. Ну, из другой боку, какие-то свежие идеи можете идти от него? Ну, а как-то, я говорю, что... У каждого значит, игрока, тем более я уже сказал, что значит, у него значит, большой опыт работы с такими тренерами, которые он может поделиться значит, с нами, я имею в виду тренинский штаб, с игроками. Ну, вот, Где-то что надо подсказать значит, игрокам. Значит. Так что это естественный процесс. И ты бишь у нас такие посплав типа, молодости и досвіду и в тренерском штабе? Я уже много раз значит, в индивидуальных беседах с вами говорил, что значит, человек сам определяет свой возраст. Есть значит, люди, которым значит, по 20 лет, а в жизни им уже значит, за 70, за 80. А есть люди, которые в 100 лет, они сейчас чувствуют себя как 20-летние. Так что это все зависит от индивидуальности. его?